Я иду по блестящему снегу. Солнце ярко мне светит под ноги. Рой снежинок пушистых кружится, и на шапку мне часто ложится. Небо свежим морозом покрылось, на домах вырастают сосульки. Птицы весело в небе летают, семенами на землю роняют. Лужи льдом затянуло холодным, солнце светит все меньше и реже. Я иду по блестящему снегу, снег кружится, холодный и свежий. Падал с дерева лист, по дороге громыхали повозки. Вечер был свеж и чист, они вцепились друг в друга, совсем не помня себя. Лист летел к ногам кругом, уже свою смерть любя. Они смотрели друг в друга, в глазах, что напротив, видя себя. Связались пальцы их туго, безумный союз свой любя. Они целовались на перекрестке, не видя вокруг никого. В любви всегда все люди — подростки, в жестокой игре кто кого. Они попрощались на перекрестке с тревогой и счастьем в глазах. На губах его ее блестки, на ее губах только ах. Ее каблук раздавил слепо совсем беззащитный лист. Так путь же она не раздавит нелепо, любовь его также. А он пусть будет светел и чист. В эту реку влиться и в гору покатиться. Красная рубашка. Джонни, Коля, Машка, правая подмышка, город, мухи, мышка. Все мы, как мальчишки, занимаем трешки, чтобы выпить лишку и поесть картошки. Я не вырыл ямы, не садил деревьев, был тогда с похмелья и придумал сказку, что нельзя жить долго тем, кто пляшет с Богом. А красную рубашку я отнесу на вышку, на эту высоту. И Бог про все про это потом напишет книжку и назовет ее «Ту-ту-ру-ру-ту-ту». Каждая строчка, соскользнувшая с моих уст, останется лишь пунктиром среди созвездий. Я разрываюсь от амбивалентных чувств, как близкий больной, что ждет известия. От лучей тепла ледяная твердь становится чистой водой, которой можно напиться. Я могла бы давно высоко взлететь, но была бы я раненой птицей. Я забыла оковы и забыла щиты, сердце погружено в мягкость картин Ренуара. Я обнажаю свои мечты и освещаю улыбкой разрушенные тротуары. Когда один квадратный метр из времени, даже картины стрели. Вместо этого я сразил подземелье для создания препаратов из зелий. Я поглощал и отключался. Я честно старался убить себя до того, как это сделают все нахлебники. Они ломятся в дверь, мне не до истерики. Помнишь, я говорил, что если клетка в центре, то лучше душит по углам. Что не достало сердце человека, и пусть я сдохну, не отдам. Такой вот Мария, такой тут принцип. Бесконечно ты схватки с самим собой, даже самое доброе сердце устанет биться. Прощай, Мария, я включаю экран. Я всегда хотел умереть от руки любимого человека. Я убил себя сам. Ну и сейчас это я буду читать свои стихи. Перед вами мои работы. Объединяли эти два образа. В этом тихом маленьком городе разрывает меня на куски. Зима приоделась по моде в синеву печальной тоски. Как пустынно и холодно стало
вдруг закончились слова тотально. Постоянно тебя не хватало, голова на куски буквально. Эти чувства нельзя отодвинуть и забыть, как кошмаров сон. А куда же девать обиду? Нет лекарства от боли, облом. Эти злобные мысли, как опухоль, давят мозг, разъедая до крови. Пустота и остатки олова, но надежда насупила брови. Все пройдет, не печалься, он молвил, губы алые смогли прошептать. Я не буду грустить, мой хороший, я не буду нас предавать. Бесконечно влюбляться в других и любить тебя. Счастье лишь для нас двоих и радость каждого дня. Перестань ты в себе копаться, научись себя любить. Как же просто в каждый миг влюбляться и плохое совсем позабыть. Когда тебя я увидал, вокруг вдруг что-то изменилось. Другой стала жизнь моя, и сердце чаще вдруг забилось. Меня ты озарила красотой своей, окутала своим очарованием. Не скрою, нравишься ты сердцу моему сильнее и сильнее, и жизнь становится прекрасней. С тобой хотел бы я упасть в самую пучину страсти, туда упасть и там остаться, и где-то там друг другом наслаждаться. Белые обои, черную посуду, нас в хрущевке двое, то мы откуда задвигаем шторы, кофеек, плюшки стынут, объясните теперь нам, вахтеры, почему я на ней так спину. Белые обои, черная посуда, нас в хрущевке двое, то мы откуда задвигаем шторы, кофеем, плюшки стынут, объясните теперь нам, вахтеры, почему я на ней так спину. Это же ваш сын, я так понимаю? Да, это мой сын, очень неожиданно для меня. Я очень доволен в таком настроении, очень позитивном. Не ожидал. Очень классно. Вообще для меня как нонсенс. А вы в первый раз слышите, что ли, его? Ну нет, я слышал дома. Дома, вот, когда он пел, но вот в таком вот обстановке первый раз я вообще очень в шоке таком. Очень доволен, мне очень понравилось. Я не ожидал.